Я не понимаю людей, которые обращают внимание на то, как ты надета, когда работаешь с собакой, а не с ними. Приходится таким объяснять. Ты одета как бомжиха. Вещей нет? А ты так всегда одеваешься? О чем вы вообще думаете, когда такое пишете? Вот зачем ставить для каждой обязательной одежды свой ярлык? На мне такой странный образ, только когда я работаю с собакой. А вот представьте, я одену светлую яркую одежду, и после одной работы во что она превратится? Разумеется, в тряпку. И запашок будет стоять во всем доме такой себе. Даже если постирать, пятна все равно останутся. Поэтому я надеваю всегда ту одежду, которую не страшно и не жалко замарать, и удобную. Осуждаете такое?